На конкурс дети читают стихи. Город Новосибирск, детский сад номер 4. Как старик корову продавал, Сергей Михалков. На рынке корову старик продавал, никто за корову цены не давал. Хоть многим была коровенка нужна, но, видно, не нравилась людям она. Хозяин, продашь нам корову свою? Продам, я с утра с ней на рынке стою. Немного ли позже старик за нее? Так где ж наживаться, вернуть бы свое. Уже больно твоя коровенка худа. Болит проклятая, просто беда. А много ли корова дает молока? Да мы молока не видали пока. Базаре старик торговал, никто за корову цены не давал. Один паренек пожалел старика. Папаша, рука у тебя нелегка. Я возле коровы твоей постою, а вот продадим мы скотину твою. Идет покупатель с тугим кошельком, и вот уж торгуется он с пареньком. Корову продашь? Покупай, коль богат. Корова гляди, не корова, а кра. Да так, Леша, выглядит больно худой. И очень черна, но хороший удой. А много ли корова дает молока? Не выдаешь за день, устанет рука. Старик посмотрел на корову свою. Зачем я, буренка, тебя продаю? Корову свою не продам никому. Такая скотина нужна самому.